В ночь с 12 на 13 июня пригород Торецка, поселок Железное, подвергся артобстрелу. Погибла пожилая женщина. Среди прочих снаряд попал прямо в дом Андрея. Его семья успела укрыться в подвале. Вышел на улицу, слышу свистит, начинает падать, разрываться. Я же говорю, забежал в хату, говорю, давайте в погреб. И вот это начали бомбить, начали стекла сыпаться, начало вот это все начала валиться. Ну, валиться это уже позже глянули, как говорится, когда утихло. Некоторые люди уверены, что стреляли с территории оккупированной вооруженными сепаратистами Горловки. Что живые, мой муж, что-то покойный господин, наверное, нас бережет. Мы уже молитвы, я же кричала, читала молитвы. Дети, я дочь обняла, Алочка, я внучку обняла, лежим на полу. Я говорю, точно, я знаю, откуда стреляли. Это со стороны Горловки. За глубокой, на территории шахты, там есть шахта, я просто забыла название этой шахты. Это на глубокой из глубокой туда, оттуда. Я точно знаю. У них праздник, День России, празднуют. Вот они решили по нам, старикам, по детям, решили отметить такой праздник. Но к таким выводам некоторые жители поселка относятся враждебно. АБСЕ забрали, все минометы у наших, кроме гранатомета и автомата нет. Так, иди отсюда, я тебе сказал. Представители вооруженных сил так говорят о ситуации. Согласно Минским угодам, наше вооружение, запрещено Минским угодом, отведено. Оно находится за 40 километров. Мы возили, показывали. Значит, отвечать мы можем только из зброи, которая разрешена по соглашению, соответственно, что мы и делаем. Но, однако, противопоставить что-то э, дальнобойной артиллерии, которая бьет с той стороны, мы, естественно, э, пока не в силах. Под обстрел крупнокалиберной артиллерии вместе с родителями попали и дети. Я тримаю руки улицы. Хочу я намалювати Крымские горы и карпат. Теперь по пагорбу не пови. И Узер, и Деброва, и Веселку, и Калина, Черное море, и Дуна. Это наша Украина, на чудовый, родной край. Пострадавшие уже начали восстанавливать дома и надеются на помощь чиновников. Сергей Горбатенко, Железная, Общественная ТВ Донбасса.